Друзья, рад вас приветствовать. Российские политики и эксперты заговорили о том, что в Кремле паника, а Путин стучит ногами. И все это из-за внезапного, неожиданного для Кремля решения Навального вернуться в Российскую Федерацию. Владимир Милов. Я никогда не видел такого панического страха диктатора, как страх Путина перед Навальным. Отметился по этому поводу и сам российский оппозиционер. Путин стучит ножками все сильнее, и он прикрепил к сообщению посты российских студентов. У меня в институте власть агитирует ехать встречать Навального, платят каждому студенту по 1000 рублей за то, чтобы была создана толпа в аэропорту. В это же время российские средства массовой информации публикуют заявление Федеральной службы исполнения наказаний. ФСИН примет все меры по задержанию Навального по прилету в Москву. В ведомстве отметили, что, учитывая указанные факты злостных нарушений, руководствуясь принципом неотвратимости, ответственности и требованиями законов, одинаково равными для всех без исключения граждан РФ, УФСИН по Москве обязана предпринять все действия по задержанию нарушителя Навального. Злостный нарушитель, российский оппозиционер. А какие же статьи Кремль клеит Навальному? По этому поводу есть статья на сайте «Настоящее время». Какие уголовные дела грозят Навальному в России? Это дело о мошенничестве, которое возбуждено 29 декабря 2020 года. Дело Ивроше, также дело о клевете, которое появилось летом 2020 года. В общем-то, Кремлю нечего так особо и клеить российскому оппозиционеру. И то, что звучат заявления от ФСИН про его задержание, про возбуждение уголовного дела, про объявление его в розыск, подтверждает то, что в Кремле действительно паника по этому поводу. И любой ход Кремля, какое бы решение Путин и его окружение не приняли, на самом деле будет идти только во вред Путину и Кремлю. Адвокат Навального заявил о том, что информация про объявление политика в розыск, она появилась только после того, вернее, адвокаты Навальный узнали только после его заявления про возвращение в Российскую Федерацию. В общем-то, по всей видимости, приблизительно не ожидали, что Навальный вернется, думали, что запугали, но Навальный оказался крепким орешком. Кроме того, сегодня появилось сообщение, вернее, заявление от Следственного комитета, который не нашел оснований для проверки сотрудников ФСБ из-за отравления Навального. Ну, конечно же, никаких оснований нет, якобы все нормально. А как же то, что в анализах Навального обнаружили следы новичка, причем не только в Германии, не только во Франции, не только в Швеции, а есть и даже, соответственно, анализы международной организации ОЗХО. Это как назвать и почему же Следственный комитет не хочет возбуждать уголовное дело? Ну, в общем-то, понятные причины. Российские пропагандисты и дальше поливают грязью Навального. К примеру, телеканал «Царьград» пишет о том, что якобы никакого отравления Навального не было. Якобы у него целый букет диагнозов, некоторые из них довольно серьезные. И врачи якобы знали прекрасно, что нельзя его назвать здоровым человеком. Опять старая заезженная пластинка еще с лета прошлого года. Достали. Нужно же как-то пояснять народу, что это все якобы неправда. А тем временем российские СМИ сообщают о том, что в российских магазинах начался дефицит. Государственное регулирование цен дало свои плоды. У ритейла начались проблемы с поставками подсолнечного масла и сахара. У небольших и средних торговых сетей начались сложности с закупкой масла и сахара по регулируемым ценам. Поставщики готовы отгружать на таких условиях ограниченные объемы и самовывозом, а за доставку требуют. Тут, конечно же, стоило такое ожидать, потому что все эти громкие заявления Путина, госрегулирование цен, его борьба за цены на макарошки, она однозначно обернется дефицитом, если это невыгодно продавцам, если никто же не будет торговать себе в убыток. В правительстве посоветовали россиянам выкинуть из головы снижение налогов. Государство сейчас не располагает возможностями для снижения налоговой нагрузки.
заявил об этом в четверг замминистра финансов Российской Федерации Алексей Сазанов. Исключение, по словам Сазанова, может быть сделано только разве что для нефтяного сектора. Нечего рассчитывать на снижение налоговой нагрузки, потому что в бюджете дыра. Но налоговый сектор это другой. По этому поводу россияне в комментариях пишут такое. И выкинуть никчемное правительство, сменить нелегитимного президента не посоветовали? А такой же совет правительства Ротенбергам, Тимченко, Дерипаски не дает. Хорошие новости для тех, кто работает и при этом беден. Есть, конечно же, и более такие громкие эмоциональные комментарии. Соответственно, зачитывать я их не буду. Есть и мемы. До 35 лет вы будете страдать от безденежья. А дальше привыкните. Сегодня российский Минюст заявил о том, что он захотел получить доступ к банковской тайне. Министерство юстиции России захотело получить доступ к операциям и банковским счетам юридических и физических лиц. Об этом 13 января написало издание «Известия». Уже никакой тайны, даже банковской, не остается. Реестры всех физических и юридических лиц, все должно быть под контролем путинского режима, чтобы никто не ускользнул. А закончим этот выпуск новостями из Турции. РЕН-ТВ сообщает о том, что президент Турции Эрдоган сделал прививку, и есть фотографии по этому поводу. И знаете, что здесь самое интересное? В отличие от Путина, который уже поручил на следующей неделе начать массовую вакцинацию, в Турции вакцинация пройдет в 4 этапа. Об этом было еще известно в прошлом месяце, было заявление от главы Минздрава, и сейчас же в Турции нет массовой вакцинации, а Эрдоган, по сути, показывает пример для граждан своей страны. А когда же Путин решится на подобное? Друзья, на этом все. Всем большое спасибо за внимание и до новых встреч. Всем пока.